какой красавчик. А мы его сейчас спустимся. Мы его там нашли. Здесь просто он это. Ему там больше камней, он больше там пробует. Ой, красавчик. Можете его перевернуть вот так? Ну, это самец. Объясню. У самки вот такая большая штука, вот эта. Вот так. И там икра еще лежит. Это самец. Еще аккуратней.